самым старшим, не обращал на это внимание, ну, много было, пару взрослых, вот, как бы, клуб «Воин» у нас выставил традиционно самую большую команду, вот, поэтому кубок остается у нас. Вот. Александр Мы открыты к сотрудничеству. То есть я бы очень хотел бы получать обратную связь от тренеров, от спортсменов, учитывать все пожелания для того, чтобы наш турнир развивался. Потому что для меня очень важно, то есть как бы, чтобы, мы, ну, чтобы у нас было какое-то единство, чтобы мы объединялись, чтобы у нас было какое-то спортивное сообщество, спортивное братство. Потому что я не перестаю как бы, повторять то, что ну, спортивная дружба, я считаю, это самая сильная дружба, которая вообще существует. То есть сегодня вот тем даже что вы болели за друг друга, вы показывали, то есть э, друг другу, то есть насколько вы друг другу дороги. То есть когда ну, все в порядке у тебя, и когда у тебя есть достаток, то типа, с тобой будут ну Такие псевдо-друзья всегда. Вот. А вот в настоящих вот таких вот э, перипетиях, вот в таких вот соревнованиях, когда вы проливаете рядом кровь и пот, вот здесь закаляется настоящая дружба. Здесь мальчики становятся мужчинами. И первоочередная цель нашего турнира была, то есть показать младшей группы, Какими они могут стать, когда они станут чуть постарше. Молодежи показать сегодня вечером, что э, они могут стать профессионалами, они могут зарабатывать себе, выбрать этот путь и э, путь спортсмена. Он не легкий путь, но это путь настоящего мужчины. И как бы мы своим турниром хотим показать, что э, все в наших руках, точнее в ваших руках, вот, и вы своими, своими тренировками, своими усилиями можете добиться тех целей, которые вы поставили. Вот. Второе место командное и кубок мы вручаем нашим друзьям Саше Маковос, клуб Центурион. Благодарим <звучит> вот, за вот. Спасибо. Опять же, я думаю, что мы будем собираться, и уже будет какой-то стимул вот, у вас. И традиционно третье место уже второй раз подряд наши друзья, которые всегда нас поддерживают. Вот, это э, люди, которые э, даже несмотря на все трудности, как бы, трудности в плане там, расстояния, они всегда к нам приезжают. Талантливые ребята, у них очень хороший тренер, это мой друг, команда «Спарта», Чугуев. Вот. Я думаю, что в следующий раз, в следующий раз, то есть как бы к этим кубкам мы еще какие-то э, финансовые предложим призы. То есть, ну, в принципе, то есть, у всех есть, все знают, как я подписан в ВКонтакте, то есть у меня страница такая же более информационная, там, вот, то есть вы как бы, пишите свои пожелания. Э, как бы какие-то замечания, то есть мы готовы там критики, готовы ее исправлять, то есть ну, сегодня вот мы сделали, то есть то исправили ошибку прошлого турнира, то есть то, что мы там затянули, как бы и сделали взвешивание в один день, то есть возможно будут у кого-то какие-то пожелания, может быть, то есть мне интересно как бы делать для вас какой-то стимул, то есть любой спортсмен, любой человек, он должен быть замотивирован, у него должен быть какой-то стимул. Вот, то есть как бы, подскажите мне дорогу, то есть как бы я с удовольствием буду работать в этом направлении. Вот, мы, дальше мы переходим к нарождению. Не расходите, дальше, мы потом делали общий командный опыт. За третье место награждается.